Все началось со звука сталкивающихся бокалов с дорогим игристым и тоста, который разрезал шум зала как скальпель. Дарья Волкова, финансовый директор компании «Инноватек», воительница с шампанским и королева показного лидерства, подняла свой хрустальный бокал высоко и усмехнулась. «За будущее», — произнесла она сладким, самодовольным голосом, и за то, чтобы, наконец, сбросить оковы негатива, не позволяя ничему замедлять нас. Мы, наконец-то, можем двигаться быстро. Волна смеха прокатилась по залу, голодная, пустая. Кто-то из команды стратегии даже выкрикнул «Ура!». Я, Мария Иванова, смотрела, как пузырьки в моем бокале поднимаются словно маленькие призраки, затем сделала последний глоток. Теплый, плоский, не то что аплодисменты, эхом разносившиеся по арендованному лофту на Красном Октябре в центре Москвы. Я не моргнула. Не произнесла ни слова. Просто поставила бокал рядом с нетронутым меморандумом по комплернс, который 3 часа назад спрятала в сумку. Тот самый, который Дарья никогда не читала. Это был один из тех ежеквартальных корпоративов для поднятия духа. Открытый бар, дешевые суши-роллы, которые наверняка нарушали все санитарные нормы, и диджей, крутивший хиты 90-х с иронией. Лофт с открытым кирпичом, лампочками Эдисона и слишком многими зеркалами кричал: «Мы — культура, а не просто компания». Дарья порхала от группы к группе, улыбаясь и раздавая комплименты. Никто бы не подумал, что 4 месяца назад она едва не сорвала крупную сделку с поставщиком, забыв подать изменения в договор в юридический отдел. Вину, конечно, свалили на пробелы в процессах. А мой отдел как раз и отвечал за эти процессы. Теперь мы сами стали проблемой. Когда меня официально перевели из отдела рисков в чисто консультативную роль, уведомление даже не пришло мне напрямую. Я узнала через корпоративный чат под названием «Проект Прорыв». Какой-то стажер выложил гифку с взлетающей ракетой и подписью: «Больше никаких тормозов на этом поезде». Мое имя исчезло из списка приглашенных. Календарь опустел за одну ночь, словно компания сама стерла меня. Я не стала бороться. Именно это никто не мог понять. Ни выходного интервью, ни эскалации в HR, просто тишина. А тишина пугает людей сильнее, чем ярость. Мой кабинет превратился в призрачный корабль. Новый режим легких рисков, Дарья даже не стал перераспределять мои проекты. Трекер, который я вела 10 лет, ночи напролет проверяя внутренние аудиты, остался нетронутым, кроме меня самой. Поэтому, когда начался этот корпоратив, я точно знала, что это не праздник. Это поминки. Они хранили ту версию компании, где были дисциплина, контроль и ответственность, ту, что не рисковала контрактами поставщиков на авось и кофеин. И делали это под суши и речи людей, которые никогда не читали ни одной строки наших протоколов страхования. Кто-то прошел мимо с подносом тартаров из тунца и подмигнул: «Эй, Мария, больше никаких встреч, где ты убиваешь весь вайб, да?» Смех усилился. Я кивнула. Хотела спросить, проверил ли он дату истечения полиса на обработку данных третьих лиц, но зачем портить настроение? Я отошла к окнам, где музыка звучала тише, и посмотрела на московский скайлайн, притворяясь, что любуюсь видом. На самом деле я наблюдала за отражением. Своим, спокойным, неподвижным. Такой покой приходит только после того, как ты уже решила перестать спасать людей от них самих. Через зал Дарья держала двор, словно выступала на TED Talk после энергетика. Она разглагольствовала о метриках скорости и инновационных слезах. Кто-то сказал: «Она — зверь». Это было комплиментом. Я едва не улыбнулась, потому что никто не понимал главного: я никогда не переставала делать свою работу. Просто перестала напоминать о ней. Каждую пропущенную подпись, каждый пропущенный обзор, каждое автопродление полиса, которое кто-то считал, установил и забыл. Все было зафиксировано не в системе, а в моей собственной, офлайн, неизменяемой. И сегодня вечером, пока они поднимали тосты за свой гений,
я уже отметила одну единственную оговорку. Достаточно. Обратный отсчет уже пошел. Они просто еще не знали об этом. Недели до корпоратива, до звука бокалов и модных трендов в Инстаграм, все началось тихо. Без объявлений, без общего собрания, просто маленькое изменение, зарытое во внутреннем обновлении. Согласование рисков больше не было обязательным для инициатив расширения. Не отменено, не выведено из строя, просто делегировано, где применимо. На корпоративном языке это звучало как разрешение писать в бассейн, лишь бы не у лестницы. Обновление пришло из кабинета Дарьи, вероятно, написанное одним из ее улыбающихся консультантов по стратегии, которые относились к governance как зануде на фестивале. Они бросались словами вроде «скорость», «бесшовные операции» и «низкое сопротивление внедрению». Перевод. Мы рискуем по-крупному и надеемся, что никто не заметит, пока вина не ляжет на другого. К следующему понедельнику мой календарь превратился в шутку. Приглашения исчезли. Цепочки писем высохли. Несколько добрых душ пересылали мне саммари встреч с темой «Просто вы», словно крошки со стола, который я раньше накрывала. Затем пришло официальное письмо из HR. Новая должность — стратегический советник по рискам. Без подчиненных, без права голоса, без места за столом комплернс. Это было не понижение, а тихое стирание. И я не возражала. Распечатала письмо об изменении оргструктуры и спрятала в личный кожаный биндер дома, старой школы, не в облаке. Я знала, ты не снимаешь тормоза, если не планируешь аварию или слишком глуп, чтобы понять, как она выглядит. Следующая подсказка пришла от младшего проектного менеджера Анны. Она была зеленой, но острой, все еще верила в протоколы эскалации. Она написала мне вечером, вне часов, быстрый вопрос. У нас все еще есть покрытие по узлам партнеров в проекте «Прорыв». Не могу найти полис 11Б в портале. Я не ответила сразу. Открыла трекер. Полис 11Б регулировал инциденты с отказоустойчивостью данных третьих сторон именно для ускоренных партнерств. Он должен был продлеваться в этом месяце. Я отметила его красным 2 недели назад. Переслала сообщение новому операционному руководителю Дарьи с короткой запиской, актуально для инициативы «Прорыв». Прикреплен файл. Ответа не было. Письмо отметили как прочитанное. Этого хватило. Через 2 дня Анна ответила в своей же цепочке с эмодзи пожиманием плечами. Все окей. Руководство говорит, не волнуйся. Все под контролем. Под контролем. Это корпоративный язык для «не спрашивай снова», если не хочешь попасть под сокращение. Я не ответила. Не подняла шум и не нажала кнопку паники. Просто пошла в домашний кабинет, открыла карту комплернс и обновила трекер. Полис 11Б, статус продления неизвестен. Согласование рисков отозвано. Поставила таймстамп, распечатала твердую копию, спрятала за разделителями рядом со старыми логами нарушений 2020 года. В ту же неделю мы едва не потеряли контракт на 5 миллионов рублей, потому что кто-то попытался ускорить закупки без проверки порогов киберответственности. Мы выжили только потому, что я успела поймать. На этот раз меня даже не позвали. Я наблюдала со стороны, как проект «Прорыв» набирал обороты. Стажеры проводили онбординг. Поставщик, стартап облачных технологий из Новосибирска с логотипом, похожим на Юлу, едва соответствовал SOC-2. В их презентации было больше клипарта, чем пунктов договора. Но Дарье они нравились. «Они двигаются быстро», — говорила она. «И не грузят нас бумажками». Ее любимая шпилька — бумажки. Словно Due Diligence и якорь, они единственная причина, по которой нас еще не засудили до банкротства к лету. Они называли это прогрессом. Я называла malpractice с блестками. Каждый раз, открывая дашборд, я видела все больше зеленых огоньков,
больше не отмеченных галочек. Одна строка особенно бросалась в глаза. Риск подтвержден директивой CFO. Я сделала скриншот, распечатала, добавила в папку. После этого я больше никого не предупреждала. Ни из мелочности, из точности. Если кричать в ветер слишком долго, люди перестают слышать. Но бумага слушает. Бумага помнит. Я стала появляться реже. Когда приходила, с кофе и планшетом, вежливо кивала на встречах, где мне не разрешали комментировать. Вела заметки. Не для них. Для себя. Меня не убирали. Меня позиционировали. А позиционирование — вот где скрывается настоящая сила. Поэтому я ждала. Пусть пробелы расширяются. Пусть шум нарастает. Потому что я знала одно, о чем все забыли: убивает не падение. Убивает уверенность, что ты летишь. Это было как наблюдать, как кто-то жмет на газ спортивного автомобиля, когда лампочка масла мигает, а двигатель держится на жвачке и рекомендациях из LinkedIn. Партнерство с Вихрь Cloud одобрили в пятницу, естественно, чтобы у юристов не было времени вцепиться зубами. Это была та самая сделка с поставщиком, которая приходила в упаковке с шампанским и карточкой Bingo Buzzwords. Квантово зашифрованная отказоустойчивость, стабилизированная и задержка, онбординг без бумаги. Дарья чуть не пускала слюни. Никто не спросил, как двухлетний стартап из Новосибирска собирается переносить 3 петабайта клиентских данных. Им просто понравился питч-дек. Юристам вежливо, но твердо велели согласоваться, а не мешать. Это была любимая фраза Дарьи, когда она хотела резиновую печать без угрызений совести. Я смотрела, как наш внутренний юрист Григорий кивает и записывает какие-то расплывчатые заметки о условном одобрении при условии проверки рисков, которая, конечно, так и не состоялась, потому что риски — это была я, а меня уже вырезали из цикла. Кик-офф по интеграции поставщика провели в одном из тех раздражающе названных зумов «Военная комната Вихрь Кикас». Меня не пригласили. И не нужно было. У меня оставался постоянный логин в документацию, а новый операционный руководитель Дарья еще не отозвал доступ. Небрежно, но удобно. В то утро понедельника я зашла в систему в 6 утра, до того, как теги обновятся. Я не пыталась саботировать. Не оставляла следов. Просто хотела одну чистую запись, один простой акт ясности. В трекере аудита Compliance я прокрутила до раздела 4, картирование рисков поставщиков, подраздел 11Б. Там было пусто. Ни продления, ни контрподписи, ни даты начала покрытия, только пыльный флаг ожидает проверки 3-недельной давности. Я напечатала 3 слова: продление ожидает подтверждения. Затем пометила запись своими учетными данными и таймстампом. Никаких алертов, никакой эскалации, ничего яркого. Просто мигающая точка в забытой ячейке внутренней таблицы, о которой никто не думал, что она важна. Потом я удалила себя из всех общих папок. Каждой. «Отозвать доступ?» — спросил система. Я нажала «Да». Система подтвердила. Никто не заметил. Я не пошла на запуск тем днем. Сидела в кабинете, упаковала 2 коробки со старыми файлами и сняла со стены табличку «Скорость важнее всего». Оставила ее на столе не для драмы, просто для контраста. К среде Вихрь Cloud уже работал. Письма летали, киты онбординга разослали 6 командам клиентов, разработчики хвастались скачками производительности. Появился даже канал в Slack под названием «Хайп Вихрь». Кто-то сделал мем с Дарьей в солнцезащитных очках и подписью CEO по быстрой полосе. Дарье понравилось. Она провела виртуальную AMA, где говорила о сбросе мертвого груза и о том, как инновации означают перешагивание через бюрократию. В какой-то момент кто-то спросил об implication для страхования. Она рассмеялась,
Для этого у нас зонтичные полисы. Юристы нас прикрыли. Юристы, которые теперь пропускали еженедельные синхроны, потому что они избыточны. Тем временем в моей резервной папке дома я вложил распечатанный thread Slack, потому что не верю в зонтики, которые не открывали во время бури. Они еще не понимали, но в тот момент, когда подключили поставщика без согласования рисков, без продления 11b, без проверки оговорки в приложении андеррайтеров, они вышли на замерзшее озеро с огнеметом. А я уже стояла на берегу и смотрела. Это не было горечью. Даже не разочарованием. Это было отстранением, чистым, клиническим. Я сделала свою работу. Они ее отменили. Теперь процесс был свободен разворачиваться. Как гравитация или огонь. Не злонамеренно, просто неизбежно. Первый треск не выглядел трещиной. Он выглядел как обычная жалоба клиента. Мелкое нытье, которое менеджеры по работе с клиентами обычно сглаживают подарочными картами Starbucks и Buzzwords вроде разрешения по roadmap. Клиент — средняя фирма по управлению капиталом из Екатеринбурга. Они тестировали новую интеграцию через Vihr Cloud всего 48 часов, когда заметили несоответствие в логах доступа. Несовпадение таймстампов, странный разрыв задержки, ничего землетрясения, просто достаточно, чтобы офицер комплернс дернулся. Они вежливо отметили в тикете: «Команда, могли бы вы подтвердить целостность логов миграции между 1 час 17 минут и 1 час 52 минуты TC?» Похоже, потеряли часть состояния синхронизации. Поставщик ответил меньше, чем за час, вероятно, lag UI. У нас все зеленое. Этот смайлик был равносилен среднему пальцу. Когда имеешь дело с данными фидуциарного уровня, а поставщик использует эмодзи, ты понимаешь, что съехал с автострады и несешься по неосвещенной грунтовке без тормозов. Меня, конечно, не копировали в цепочку тикета, но доступ к логам инцидентов у меня оставался. Старые привычки, тихий доступ. Они еще не почистили все админ-каналы. Не пока. В тот же день DevOps зафиксировал 2 нефатальных события отказоустойчивости. Это внутренний язык для «огонь еще не добрался до бензобака». Логи были несогласованными. Узел 2 сработал независимо, без парной эскалации, чего в зеркальной системе быть не должно. Младший инженер отметил в чате: «Эй, это должно переключаться без 1 ампер сначала». Тишина. Кто-то ответил: «Разбираемся». Тред умер к обеду. Затем пришло письмо. Средний менеджер Тимофей, доброжелательный, вечно перегруженный, тот, кто все еще распечатывал календарь Outlook, отправил расплывчатое сообщение в группу Literacy OPS плюс риски с темой «Быстрый вопрос по покрытию третьих лиц». Тело было коротким. «Привет всем, просто интересно, финализировали ли мы покрытие по точкам отказа третьих лиц в интеграции прорыв?» Наверное, ничего, но увидел несоответствие логов. Хочу убедиться, что мы на одной волне. Спасибо. Он тоже поставил смайлик. Это кольнуло сильнее, чем от поставщика. Я открыла письмо, прочитала медленно дважды. Затем посмотрела на поле «Кому?». Никто не ответил. Даже автоответчика. Это было как кричать «пожар» в черную дыру. Я могла ответить ему. Могла подключить нужных людей, прикрепить оговорку, вставить лог аудита. Но не сделала. Вместо этого пошла на кухню, налила кофе и открыла домашний ноутбук. Зафиксировала момент. Полис 11b подтвержден. Нет ответа на запрос покрытия. Распечатала письмо, добавила в биндер. Потому что на этом этапе речь шла уже не о предотвращении. Речь шла о ведении записей. Я годами играла роль страховочной сетки для компании, которая считала гравитацию опциональной. Писала протоколы, которые они не читали, спасала от штрафов, которых они не видели, прикрывала от последствий,
которых они считали несуществующими. А теперь они делали именно то, что хотели, двигались быстро, без привязи, свободные от негатива. Я смотрела, как они пролетают мимо каждого стоп-знака, каждого ограждения, и знала с точностью часового мастера, что будет дальше. Это было в тишине между предупреждением и ударом. В затишье перед тем, как упадет первая костяшка домино. Это случилось во вторник, тот самый вторник, который начинается с слабого кофе, полного инбокса и ползучего ощущения, что ты вот-вот станешь чьим-то козлом отпущения. В 9 часов 14 минут утра системный алерт прозвенел по половине этажа DIV. 3 клиентские среды одновременно погасли. Хранилище данных повреждено, не задержка, не лаг, а полностью исчезло. К 9 часов 16 минут четвертый клиент сообщил о полном отказе доступа. Потом пятый, седьмой. Юристы еще допивали латте, когда красные флаги посыпались как снег. Потеря данных, разрывы транзакций. Один международный клиент сообщил о полном откате, 22 часа активности просто пропали. Их команда Compliance уже рассылала письма со словами «нарушение договора» жирным шрифтом. Официальный канал инцидентов Вихрь Cloud загорелся паникой под кодовым названием «Спокойствие». Расследуем с максимальной срочностью. Предварительная оценка предполагает незначительную неисправность синхронизации узлов. Это техязык для «мечемся и молимся», чтобы логи соврали. Мне не пришло прямое сообщение. Ни экстренного Slack. Даже пинга в Teams. Что я получила приглашение в календарь. Тема «Запрос на восстановление полиса срочно». Без приветствия, без контекста, только одна строка в теле. Пожалуйста, подтвердите, есть ли у вас все еще доступ к материалам продления полиса 11Б. Нужно Acer. Спасибо. Отправитель — ассистентка Дарья. Бедная женщина, наверное, думала, что спрашивает про форму, а не о последнем вздохе системы, которая вот-вот откажет. Я посидела неподвижно минуту. В доме было тихо, только едва слышно гудел кондиционер. Мой кот лениво потянулся у окна. Где-то вдали жужжал садовый пылесос, совершенно безразличный. Я нажала «Принять». Потом открыла личный биндер, перелистнула мимо прикрепленных писем, распечаток Slack, отмеченных оговорок и таймстампов. Полис 11Б. Вот он, мой почерк, статус продления истек по состоянию на 10/12. Я вытащила документ, выделила оговорку о просрочке, ту самую, где сухим юридическим языком было написано, что покрытие потери данных аннулируется, если не продлено до любого триггерного события. Текущая дата — 4 ноября. Я сварила чай не из самодовольства, просто по привычке, потому что люди думают, что крах всегда драматичен. Взрывы, крики, театральный провал. Но это было тихо, клинически, как монитор сердца, который выравнивается в пустой палате. В штаб-квартире я представляла, как хаос расцветает плесенью. Юристы давятся оговорками. Менеджеры по клиентам звонят с фальшивыми заверениями. Дарья требует ответов у людей, которых сама заткнула. Предполагая, что страховка исправит, предполагая, что они все еще покрыты, предполагая, что я исправлю. Я смотрела на экран, когда пришел следующий пинг. Можем созвониться через 10 минут? Я ответила, да, пригласите инспектора. Затем закрыла ноутбук, потому что в крахе, когда ты замечаешь трещины, фундамент уже рухнул. Он приехал, выглядя так, будто только что сошел с рейса, на который никто не рад был садиться. Темный костюм, бейдж страховой компании на петле ремня, выражение лица где-то между скукой и готовностью к удару. Его звали Константин Прохоров, но все просто называли «инспектор», словно он был смертью с планшетом. Его провели в конференц-зал с большой, с искусственной фикусой и дешевым спикерфоном, который всегда отключался в важные моменты. Дарья уже сидела, когда я вошла. Ее улыбка была хрупкой,
глаза сканировали выход, которого не существовало. «Спасибо, что нашли время», — сказала она голосом, каким говорят, когда уже набросали чье-то увольнение. Константин не стал тратить время на любезности. Поставил ноутбук, зашел в портал страховщика и сказал ровно: «Давайте сразу к полису 11Б». Дарья кивнула, будто понимала, о чем речь. «Конечно, нам просто нужно подтвердить, что все на месте». Возможно, был небольшой лаг в загрузке во время реорганизации, но намерение всегда было, он оборвал ее. Намерение не связывает покрытие. Подписи «Да». Нажал несколько клавиш, открыл лог и повернул экран. Там было черным по белому. Истек. Последнее продление 10,12. Следующее — 11,1. Статус «Не подано». Согласование офицера рисков нет. Константин откинулся на стуле. Без драмы, без вздоха, просто спокойное, на уровне души разочарование, говорившее, что он уже видел этот фильм и точно знает, чем он закончится. Дарья застыла. Это невозможно. Должно быть, был пробел в коммуникации с административной командой. Наш заместитель главного юриста должен был, ваш заместитель главного юриста не имеет полномочий исполнять продление рисковых полисов, сказал Константин. Их имеете вы. Или имели. Дарья попыталась. Ну, я делегировала. Кому? Тишина. Константин посмотрел на меня. Мария Иванова, вас когда-либо официально уведомляли о делегировании полиса в любой форме? Я встретила его взгляд. Нет. Меня убрали из цепочки согласований 4 недели назад. Я подвинула папку вперед, ту самую, с каждым письмом, каждым логом политики, каждым красным флагом. Чистая стопка расписок, все с таймстампами и тихо обвиняющие. Он открыл, пролистал, кивнул один раз. «Четкая хронология», — сказал он. «Спасибо». Дарья попыталась восстановиться. «Хорошо, мы понимаем, что было просрочено», он поднял руку, не грубо, просто окончательно. Мисс Волкова, оговорка в вопросе, подраздел 5D, прямо указывает, что невыполнение продления до события, затрагивающего данные, приводит к потере права на претензию. Вы подписали оригинал. Вы убрали офицера рисков. Вы не переоформили продление. Это 3 пункта халатности по определению страховщика. Мне сказали, начало Дарья, голос стал резче, край паники поднимался. Вам сказали, повторил Константин, складывая руки. Кем? Она моргнула. Он повернул ноутбук, закрыл крышку и встал. Мы выдадим официальный отказ в течение часа. Также отметим это у нашей команды андеррайтинга. Ваша организация может столкнуться с пересмотром страховой надежности в будущем. Тишина. Дарья сидела, словно у нее под стулом отрезали гравитацию. Ни голоса, ни бравады, просто пустота. Я не торжествовала. Не говорила. Мне не нужно было. Константин собрал заметки, кивнул мне ровно настолько, чтобы признать, кто на самом деле делал работу, и вышел из зала. Когда дверь закрылась за ним, Дарья наконец выдохнула. «Это обойдется нам в миллионы», — прошептала она больше себе, чем кому-либо. Я откинулась назад, спокойная, сосредоточенная, потому что впервые стоимость не была моей ношей. В зале пахло старым кофе и страхом. Вернувшись в настоящее, все стало тише, чем раньше. Энергия корпоратива, которая когда-то выплескивалась из стеклянных стен и маркетинговых дек, исчезла, сменившись приглушенным шуршанием бумаг и той тишиной, которая наступает, когда люди молятся, чтобы никто не задал вопрос, на который они не смогут ответить. Но Константин задал. Кто последним имел формальные полномочия по полису 11Б? Вопрос не был громким. Он не повышал голос. Ему не нужно было.
Трое посмотрели на Дарью. Один — на дверь. Она заерзала на стуле. Рот открылся, но слова не вышли. Впервые за все время ее пребывания на посту Дарья Волкова выглядела маленькой. Ее уверенность, всегда висевшая на грани самодовольства, исчезла. Осталось что-то полое, бумажно-тонкое. «Я думаю, это было передано в стратегический надзор», выдавила она голосом хрупким, как сахарная вата. Константин медленно моргнул. «Нет записи о форме перераспределения». Он повернулся ко мне. «Мария Иванова, можете подтвердить?» Я кивнула один раз, затем без слов открыла ноутбук. Мой рабочий стол загрузился за секунды. Никакого мусора, никакого шума, просто простая таблица, которую я сама построила годы назад, потому что никогда не доверяла системам, созданным людьми, считавшими комплернс опциональным. Я прокрутила колонку G до строки «Полис 11Б. Покрытие данных третьих лиц». Статус. Продление ожидает согласования рисков, отозвано помимо от 10,2. Финальная заметка. Отмечено истечение 10,12. Запрос на продление не получен. Я повернула экран к столу, затем полезла в сумку и вытащила папку, ту самую, которую принесла на корпоратив. Медленно, точно подвинула ее вперед. Бумага прошептала по дереву, как вздох. Внутри — копии всех уведомлений по e-mail, удалений из календаря, логов политики и записей внутренней системы аудита, показывающих, что Дарья сняла мой доступ подписанта, не обновив цепочку ответственности. Все проштамповано, распечатано и тихо проигнорировано. Дарья даже не коснулась папки. Ее глаза пробежали по титульной странице и остановились на таймстампе рядом с моими инициалами. Цвет ушел с лица, словно кто-то выдернул пробку. «Это не эскалировалось», — сказала она слабо. «Это было зафиксировано», — ответила я. «По протоколу». «А вы не подумали переопределить?» «Я не была уполномочена», — сказала я. «Согласно вашей реорганизации». Без жара, без злобы, просто политика. Ее политика. Константин медленно пролистывал биндер твердой рукой человека, привыкшего к посмертным разборам. Страница за страницей он проверял каждую запись, каждую подсветку. Задержался ненадолго на распечатке Slack, где юристы шутили про бумажное чистилище. Затем закрыл папку, поправил галстук и сказал: «Что ж, это железно». Я не улыбнулась. Не торжествовала, потому что это не было триумфом. Это была расписка. Дарья тяжело выдохнула и прижала ладони к столу. «Нам нужно обсудить следующие шаги». Константин поднял руку. «Следующие шаги с вашим советом директоров и страховщиками». Эта встреча окончена. Он встал. Я закрыла ноутбук. Тишина, которая последовала, не была неловкой. Это было признание не только того, что произошло, но и того, кто это позволил. Я взяла стакан воды, тот же, что налила в начале встречи, все еще наполовину полный, нетронутый. Поставила его аккуратно на стол, не для драмы, для точки. Отказ пришел в 8 часов 7 минут утра, острый, как письмо настолько стерильное, что казалось некрологом в бинарном коде. Тема — окончательное решение по претензии. Полис 11Б. Одна строка. Без места для споров, без соболезнований. Из-за непродления на момент убытка покрытия по полису 11Б признается недействительным. Сначала замолчали юристы, потом ОПС, потом Дарья. К полудню совет директоров выпустил официальное уведомление. Финансовый директор Дарья Волкова отправлена в административный отпуск до завершения внутренней проверки. Это код для «юристы уже едут» и «не трогай почту». Те же люди, которые поднимали за ее гений бокалы просекко, теперь избегали зрительного контакта в коридоре.
Совет созвал закрытое заседание на следующее утро. Никаких мимоз на этот раз, только черный кофе, короткие повестки и более длинные паузы. Те, что приходят после удара, когда все пытаются притвориться, что не аплодировали во время разгона. Я сидела тихо в конце стола, блокнот не открывала, руки сложены. Меня не звали свидетельствовать. Я была здесь, чтобы наблюдать. Председатель прочистил горло, читая прямо по подготовленному заявлению. Мы завершили предварительный обзор надзора за рисками касательно просроченного продления полиса и последующего инцидента потери данных. Трек аудита мисс Ивановой признан полным, последовательным и непрерывным. Они сделали паузу, затем посмотрели прямо на меня. Мы признаем структурный сбой не документации, а приоритетов руководства. Нам нужен риск не как чекпоинт, а как партнер в стратегических решениях. Они не извинялись. Я не просила. То, что последовало, не было театральным. Никаких оваций стоя, просто предложение, принятое единогласным голосованием. С немедленным вступлением в силу меня восстанавливали не в рисках. Этот отдел уже разбирали и перестраивали. Новая должность — директор по стратегической целостности. Без команды, без политики и с одной очень острой линией подчинения. Прямо совету директоров. Я больше не отчитывалась перед ОПС или финансами. Не сидела 3 ступеньками ниже решений, которые раньше предотвращала. Не нужно было отправлять красные флаги в черные дыры и молиться, чтобы кто-то прочитал дальше темы. Теперь они приходили ко мне. Когда заседание закончилось, я не задержалась. Пожала руки. Поблагодарила. Затем вышла через коридор, который казался одновременно знакомым и совершенно новым. На моем столе, новом столе, перенесенном на этаж выше, стеклянная дверь, без перегородок кубиклов, лежал биндер. Кто-то принес его из моей сумки и аккуратно поставил рядом с табличкой имени. М. Иванова. Стратегическая целостность. Никаких цветов, никакого баннера «Добро пожаловать», просто стол, вид и единственное, в чем я никогда не нуждалась в разрешении, доказательства. Я села, открыла биндер, вложила последнюю страницу, копию отказа в претензии. Затем закрыла, положила в ящик и заперла. Никакой мести, никакого парада, никакого шампанского, просто постоянство. Выносливость, напечатанная черными чернилами. В конференц-зале пахнет новым ковром и старой иронией. Сегодня день ориентации для новых сотрудников Комплернс. 6, свежее резюме и полные надежд улыбки, собрались вокруг PowerPoint под названием «Строим риск как стратегическое преимущество вперед». Кто-то заказал сэндвичи. HR раздает брендированные блокноты как призы за участие. На дальней стене свежими матовыми черными буквами висит в рамке цитата. Быстро, хорошо, слепо, нет. Без авторства, только удар. Они не знают, откуда она взялась. Большинство предполагают, что это из какой-то бизнес-книги или мотивационного подкаста. Никто не спрашивает. Но я замечаю, как их глаза задерживаются на ней чуть дольше, чем на других слайдах. Словно они чувствуют, это не вдохновение, а предупреждение. Внизу по коридору Константин Прохоров заканчивает финальный разбор. Его ноутбук закрыт, пиджак перекинут через руку, и он что-то царапает в блокноте, вероятно, фразу, которая станет сноской в чьем-то исполнительном увольнении. Я прохожу мимо него у лифтов. Он не останавливает меня, просто бормочет себе под нос, закрывая дело, вот сколько стоит быстро и слепо. Он не смотрит на меня, когда говорит. Ему не нужно. Я продолжаю идти. Без паузы, без круга почета, просто движение. Потому что то, что произошло, не было камбэком. Не было твистом или триумфом. Это был исход. Естественный результат системы, оставленный гнить под эго и скоростью. Аплодисменты,
которые когда-то следовали за тостом Дарьи, исчезли. Теперь их заменила тишина, прерываемая лишь occasional, а ты проверил у стратегической целостности. Несколько громких голосов загадочно затихли. Один директор перевелся в другой отдел. Другой пошел по другим возможностям. Имя Дарьи не произносили неделями. В вакууме люди теперь пересылают мне вещи без просьбы. Добавляют дисклеймеры в треды Slack. Тягают меня в обсуждениях политики не из обязанности, а из предосторожности. Они делают это не потому, что любят меня. Они делают это, потому что научились. На моем новом столе, рядом с двумя мониторами и высоким креслом, которое я не заказывала, стоит один предмет, который не вписывается в декор. Тот самый дешевый, слегка сколотый бокал из корпоратива. Он больше не держит шампанское. Теперь в нем скрепки. Тихое напоминание, что здесь ничего по-настоящему не изменилось, кроме того, кто теперь слушает. И почему? Я не улыбаюсь, когда смотрю на него. Мне не нужно. Потому что раньше они праздновали скорость. Теперь они отвечают перед документами. А у меня все еще есть расписки. Месяцы спустя компания Innovatec тихо перестроилась. Новый CEO пришел из другого банка, с репутацией человека, который читает каждую строчку перед подписью. Дарья Волкова официально ушла по собственному желанию. Красивый эвфемизм для «совет директоров» дал выбор, уйти или суд. Ее LinkedIn теперь пестрит постами о новых вызовах и времени для себя, но никто из старых коллег не лайкает. Анна, та младшая проектница, теперь работает напрямую со мной, а она сама попросила перевод. «Я видела, как вы все фиксировали», — сказала она однажды за кофе в корпоративной столовой. И поняла, молчание иногда громче крика. Григорий, юрист, теперь каждую пятницу приносит мне на подпись обновление полисов лично, чтобы ничего не потерялось в облаке, шутит он. А Тимофей? Он до сих пор распечатывает календари, но теперь добавляет в каждый «проверить УМ». Ивановой. Я не стала мстительной начальницей. Не ввела 100 новых правил. Просто вернула то, что всегда должно было быть, порядок. Совет директоров теперь требует мой отчет перед каждым крупным контрактом. Стратегическая целостность звучит сухо, но в коридорах шепчут «Мария, последний бастион». Иногда по вечерам, когда офис пустеет и Москва за окном зажигает огни, я открываю ящик стола. Биндер все там же. Я не листаю его часто, не нужно. Каждый лист — напоминание, скорость без контроля — это не свобода, это падение. А бумага всегда побеждает. В тот последний день, когда Дарья собирала вещи в коробке под присмотром охраны, она прошла мимо моего кабинета. Наши взгляды встретились на секунду. В ее глазах не было ненависти, только усталое понимание. «Ты всегда знала», — тихо сказала она. Я не ответила. Просто кивнула. Потому что да, я знала. И не потому, что была умнее. А потому, что никогда не переставала смотреть. Компания выжила. Клиенты вернулись после компенсации из собственных резервов. Акции просели, но восстановились. А я сижу здесь, в кабинете с видом на Кремль, и пью кофе из того самого сколотого бокала, теперь полного скрепок. Не для воспоминаний о победе. Для напоминания, в мире, где все хотят лететь быстро, кто-то должен помнить, как работают тормоза. И я — этот кто-то. Навсегда.